Маленький мальчик тихо спит, мило в подушку мальчик сопит. На душе спокойно, снятся добрые сны, но скоро в кошмары превратятся они. Я в твоей комнате, малыш, наблюдаю из-за угла за тем, как ты спишь. Достаю из кармана окровавленный нож. Поспишь, отдохни перед тем, как умрешь. Улыбка пропала с лица малыша. Подхожу я к кровати, бесшумно дыша. В глазах огонь, в душе сплошной мрак. Убить мальчонку — сущий пустяк. И сверкнул мой нож при свете луны. Не снятся, бедняги, больше добрые сны. Утром родители его тело найдут. Плакать будут, хоронить заберут. Утром 20 апреля 2016 года нашли труп ребенка в его же постели.